Как зонировать, если в квартире одна комната? Это можно сделать несколькими способами. Цветами, текстилем, коврами. Можно сделать нишу и оградить ее молдингами, либо как-то цветом обозначить. Можно сделать разные напольные покрытия. Можно сделать ковер в зоне спального места. Можно сделать ширму. Можно сделать текстильное оформление спального места. Вариантов много, и я готова вам помочь с этим.